Итак, перед нами печка Ангара Аква, которая служила в течение 2 лет. Топили ее примерно раз в неделю на даче, то есть по выходным. И вроде бы все ничего, печка всем устраивала. Но появилась одна серьезная проблема, довольно-таки серьезная, которая может привести к очень печальным последствиям. Итак, подробнее. Эта проблема была уже понятна в магазине, но продавцы меня уверили, что производитель так все заложил, что эта проблема ни на что не повлияет. В общем, смотрите, вот дверь, вот стекла. Смотрим внимательно. Вот после эксплуатации, смотрите, стекло прижато вот такими пластинками. Под пластинками там какая-то несгораемая ткань. И вот здесь, если внимательно посмотреть, видите, как оно сейчас крепится? Должно примерно вот так крепиться, то есть миллиметра на 4-5 заходить. Здесь вот оно с одной стороны не заходит вообще. И если посмотреть вот на этот стык, то видим, что здесь есть зазор, то есть стекло туда съезжает. И соответственно оно съедет еще. Что будет, если оно съедет дальше? То есть здесь оно крепиться не будет, здесь оно тоже крепиться не будет. То есть оно будет крепиться только на этих 2 креплениях. Вроде бы уже хорошо, да, но можно заметить, что здесь оно практически тоже не зацепляется. То есть там есть свободный ход, и оно может примерно на полсантиметра упасть вниз. Если это произойдет, то можно видеть, что здесь оно выйдет из зацепления и держаться будет, угадайте на чем, только на вот этом креплении. Соответственно, уже очень хорошая гарантия, что оно вот так провалится вовнутрь, сюда. И чем это кончится? А чем это кончится? Появится очень сильная тяга в печке. И если она набитая дровами под завязку, да, на минимальной тяге горит. И представляете, тут стекло отпадывает и появляется мощнейшая тяга. То есть, естественно, эти дрова начнут мощно гореть, как в камине нормальном. Даже не как в камине, а как в буржуйке. И, соответственно, в лучшем случае потрескаются вот эти все места, скорее всего, от перегрева, и, возможно, что-то с печкой случится. Может быть, что-нибудь со стеклами случится, они, может быть, лопнут, потому что температура будет просто нереальная здесь. Она раскалится до красна. Потом, следующее последствие, что возможно от раскаленной печки? Во-первых, может произойти что-нибудь с трубой, там возгорание, но в данном случае это, скорее всего, исключено, потому что сделано все очень хорошо. Но, в принципе, возможно, что через открытое стекло может выстрелить уголь. И то есть, если тебя не будет в помещении, а такое может быть, потому что человек может работать где-то, там дрова, например, колоть, да еще что-нибудь делать. Всякое может быть. И ладно боковое стекло, смотрите, вот это среднее стекло самое главное, оно точно так же крепится на соплях. То есть вот здесь оно уже практически вышло из зацепления. Вот смотрите, как происходит все интересно. Вот практически ни на чем. Здесь тоже чуть-чуть осталось. То есть буквально вот несколько миллиметров еще, оно сползет после нескольких топок, через месяц, например. И все, ребят. Затянуто все хорошо, не думайте, что что-то где-то открутилось. Нет, затянуто все намертво, я сейчас проверял. Просто, видимо, стекло расширяется, и оно, видимо, начинает плавать, когда расширяется, и оно сползает постепенно в какую-то сторону. И как-то не затягивая, это будет. То есть ошибка производителя в чем? Нужно было сделать какие-то отбойники, которые бы держали стекло. То есть, если ты даже не затянешь, чтобы оно, допустим, имело ход, да, но чтобы оно не могло выйти за пределы вот этих держателей. Как так, непонятно. Вроде серьезный такой завод, серьезная такая цена. Вроде люди так хорошо подходят к делу, вроде бы все так хорошо сделано, и вот такая вот, ну, я не знаю, как это назвать просто. Просто это, конечно, космический недостаток. И представляете, что будет, если выпадет вот это стекло вовнутрь. Ну, понятно, что печка раскалится и, ну, очень вероятен пожар, очень вероятен. Потому что даже со стеклом, даже на маленькой тяге, примерно в радиусе метра от печки, все предметы нагреваются. Даже если не произойдет пожар, если просто, да, сама печка вся обгорит и произойдет вообще полное выгорание вот этого всего и все испортится, ну, согласитесь, 30-тысячный ветер, это как бы тоже нереально. И тем более не забывайте, что в ней находится водяная рубашка. То есть это Ангара Аква, вот она там, теплообменник. Он, конечно же, весь сгорит, скорее всего, и может быть даже оплавится. И все. То есть считайте, он уже не пригоден. И если вдруг она будет подключена в систему, догадываетесь, чем это может кончиться? Он может прогореть вполне, и вода хлынет внутрь печки.
Она хлынет внутрь печки. Ну и, собственно, в лучшем случае она все затушит. А в худшем случае... А что, если это будет горючий теплоноситель какой-нибудь? В общем, ребят, я даже боюсь об этом думать. Это нужно... нужно все как следует обдумать. И еще один недостаток. Смотрите, то, что оно съехало. Вот здесь... Обратите внимание, что вот здесь уплотнитель полностью под стеклом, да, а здесь вот стекло с него слезло полностью. То есть там щель, и скорее всего сейчас подсос воздуха идет. Вот такие вот недостатки. Что сейчас делать, пока не знаю. Сейчас буду разбирать, смотреть. Итак, посмотрим, в чем здесь дело. Смотрите, в принципе, вроде есть регулировочное отверстие, и можно сдвигать, да, но... Прикол в том, что здесь, смотрите, вот оно стояло раньше вот здесь, судя по отпечатку, и вроде бы можно сдвинуть до гаечки, да? Знаете, почему оно не сдвигается и оно отъезжает назад? Там сварка, видите, гайка приварена вот так вот немножко неудачно. То есть вот там немножко мешается сварка с этой стороны как раз, где стоит вот этот вот упор. И получается, что вот она, видите, вот это вот самые капельки. И вот как раз таки вот эти капельки, они вот мешают с этой стороны. То есть он как бы заезжает на них и по ним скатывается назад. Вот такая ситуация. Как вариант, можно либо их подточить болгаркой, либо вот эту штуку просто заменить. Но здесь металл где-то около миллиметра. Где такой металл найти миллиметровый? У меня вот есть только двоечка, но ее будет не загнуть таким образом. Сложно в этих условиях моих. Тут нужен... Так... Профнастил, наверное, тонковат будет для этой цели. Слишком тонковат. Итак, смотрим. Открутил все. И, в принципе, видно, вот здесь внизу, что стекло упирается в гайки. Вот видите? Ну, я сейчас немножко его приподнял, пошевелил, но оно лежало прямо на гайках. То есть можно сделать вывод, что это стекло выпасть не может. Оно, когда стоит на гайках, сверху, в принципе, есть небольшой запасик. Поэтому, если вот эти вот верхние держатели будут стоять нормально ровно, то, в принципе, оно вряд ли выпадет. Насчет вот этого стекла пока сказать не могу. Надо открутить, посмотреть, наверное. И тогда можно будет сделать какой-то вывод. Так, открутим, посмотрим, что здесь. Тоже ли оно стоит на гайке. Если оно стоит на гайке, то, в принципе, потерять мы его также не можем. Так, что тут такое? Здесь вот гниль уже. То есть вот эта штучка, смотрите, она уже вся сгнила. Непонятно, что будет дальше. Так, тоже видно, вот смотрите, вот оно практически вплотную на гайке. То есть если учесть, что здесь есть небольшой запас, вот видите, небольшой запасик, то в принципе стекло тоже, получается, выпасть не может. То есть выпасть оно не может. Получается, что максимум, чем мы рискуем, это герметичность. И вот здесь вот. То есть вот здесь специально откручу и покажу, что там. Самому интересно. Но одно уже радует, что хотя бы, скорее всего, пожара не произойдет. Максимум это будет не герметичность. Но опять же, если иногда контролировать при мойке, если... Да, вот смотрите, здесь уже, похоже, подсос воздуха идет. Видно, что... Стекло не лежит на уплотнителе, оно лежит рядом. Но, опять же, уплотнитель можно подвинуть. То есть, это уплотнитель просто немножко, видите, неровно лежит. Если его сдвинуть прямо на краешек, на самый вот, подвинуть к краю, то я думаю, что такая проблема пройдет. И все. И получается, оно может... но оно, опять же, может влево сдвинуться к центру, видите, то есть, там есть запас. То есть, оно может еще сдвигаться. И все равно, конечно, рано или поздно уплотнение пострадает. Как-то так получается. Однозначно, конечно, просчеты есть. Так, вот закрепил два стекла. Сначала среднее, потом вот это. И смотрите, чтобы они вот так не смыкались, чтобы оно туда не сползало, да и чтобы это стекло вот так не каталось. Я туда вложил вот такой азбо-шнур. Сделал я его сам вот из такого азбо-шнура. То есть здесь все элементарно. Не знаю, сколько он прослужит. Возможно, недолго, но потом можно будет что-то усовершенствовать. Вообще, конечно, при такой температуре никакие материалы долго не живут. Так вот отмеряю просто вот это нужное расстояние. И таким вот образом делаю его в 4 слоя. Тут, в принципе, ничего сложного нет.
Так. Примерно так вот. Так. Все, сейчас его надо скрутить. О, вот он как должен сматываться. Все равно неровно получается. Ну ладно, ерунда, это же печка. Что-нибудь такое. Ну вроде уже получше. Так. Так. Пока так. Ай, блин, везде падает. Потом разберусь, подожму еще. Вот так вот зажимаем вот там, смотрите, таким вот образом. Просто стекло поставил, так поджал, да, чтобы вот эта штучка, она оттуда не вылазила. То есть она препятствует, чтобы стекла вот так не сходились. Потому что вроде что такого, да, когда стекла сходятся. Ну, проблема-то в том, что вот это стекло, оно с уплотнителя вот так сползает сюда. И поэтому, когда они сойдутся полностью, здесь появится щель. Вот такая ситуация. И она будет сифонить. И будет пропускать просто воздух. Ну все, сейчас нужно подтягивать и ее поджимать. Ну вот и все, крышка собрана. Теперь самое главное, это она у меня защищена от смыкания стекол. То есть стекла сейчас по идее сходиться не должны. Но опять же этот шнур может вывалиться рано или поздно. Посмотрим, как он себя поведет. Выпадет, не выпадет. По идее вот здесь и здесь никаких. И с ним не должно быть ничего. Ну время, наверное, покажет. Итак, все в работе. Здесь вот накосячил. Немножко уплотнитель торчит вовнутрь. Но это ладно. Мелочи, здесь вот уплотнитель торчит. Ну это видите, я пододвигал максимально на край. И вот в итоге получилось, его видно. А так, печка в принципе работает, все нормально. Вот единственное, надо сейчас разобраться вот с этими уплотнителями, где-то их купить. Либо, если тот Асбах-шнур будет нормальный, если он будет работать и не будет выгорать, то я его вместо уплотнителя пущу. Потому что уплотнители у стекол еще более-менее нормальные, а вот те, которые под прижимными планками находятся, они уже все выгорели. По факту, да, по-нормальному, так печка, конечно, недоделана, сырая очень. Недоработанная. В остальном все здесь хорошо, в принципе. Но вот есть такой косяк. И есть еще здесь косяк с ящиком. Знаете какой? Когда ящик задвигаешь, через какое-то время, ну через полгода пользования печкой, короче, через него немножко подсасывает воздух. То есть все заслонки закрыты, но она потихоньку продолжает гореть. И что интересно, когда нажимаешь вот на эту штуку, там происходит, знаете, как он как-то вот так вот поднимается. То есть я предполагаю, что вот эта штука, она, видимо, не под 90 градусов стоит. Вот эта вот наружная крышка. И, видимо, когда придвигаешь ее, она, видимо, вот так вот встает под 90 градусов. Вернее, не под 90 градусов, а параллельно вот этой вот стенке. И, видимо, получается так, что сам ящик вот так приподнимается вверх, тогда пламя тухнет. То есть тогда абсолютно герметично становится. То есть тоже такой косячок, видимо, вот эти панели. Вот эта панель и та, видимо, они все-таки как-то не перпендикулярно немножко сварены, вот под таким углом, грубо говоря. Либо вот эта крышка немножко кривая. Ну, не могу сказать, может в уплотнителях тут дело. Ну, вот как-то так вот. Есть такой вот небольшой косячок. Но это мелочи все, в принципе. Так-то печка, конечно, радует. Но самый главный минус это то, что дрова маленькие в нее. Поленья входят до 30 сантиметров. Можно, конечно, выборочно запихать некоторые поленья и 40, и 50, но их приходится запихивать вот так по диагонали. Это реально, ребят. То есть 1, 2, даже 3 полена можно вот так вот крест-накрест туда запихнуть. Но горят они тогда плохо. То есть надо под них еще мелочь всякую напихивать. А так вот, в принципе, если вдоль, то здесь, по-моему, 28 или 30 сантиметров от стенки вот до этого ограждения. То есть больше сюда не запихаешь. В общем-то и все. Всем пока.